Это Эмейшен, главный фольклорный праздник и живая история Люксембурга. И его герой – легендарная птичка-свистулька Пиквильшен. Это настоящий эксклюзив. Дизайн птичек никогда не повторяется. Мастера тратят до 12 часов на каждую, а коллекционеры охотятся за ними с рассвета и готовы платить до 200 евро за редкий экземпляр. Но Эмейшен – это не только свистульки, это море музыки, национальные танцы и аромат традиционной уличной еды. Если хотите окунуться в национальный колорит Люксембурга, то приезжай сюда в пасхальный понедельник. И обязательно подпишись. Здесь все секреты Люксембурга.